Ну так вот, вот смотрите, состояние этого масла. Давайте, может быть, я это вытащу на улицу. Побыстрее, побыстрее, чтобы никого не задерживать в ваше время. Стоит денег. В общем, я не знаю, видно, не видно. Это опять, как всегда, перламутр. Ну вот давайте на белом. Вот как это выглядит. Да? А уже стоит ли задумываться о замене масла? Я так думаю, стоит. 300 тысяч пробега. Коробка Eaton. Могу сказать то же самое на DT12 и на вольвовской коробке к этому оригинальному пробегу масса в точно в таком же виде. Так что решать вам, менять или нет. Подписка, лайк, и вы знаете, где нас найти.